привет, дорогие друзья. Ну, потом скажу. Так, Семен, прячься. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, Блин, он зашел в падик. Никого нету, к сожалению. Вот, пробежал. Вот он и я. Всем привет. Вот такой я сегодня в гонке буду. Так, я ищу этих. Но их тут нету. Вообще придется мне перебегать. Ничего не видно. Так, ну. Блин, у меня семья. Дениска, выходи. Уже за стойки. Кто газ? Дениска. Давайте за домом нельзя. Да выходи, Дениска. Если кто-то говорит, что вся моя семья, это издеваться. Да, сказали стуки-бреки, я и вся моя семья, выходи сейчас же. Если не боишься, прибью. Стуки-бреки я, Дениска. Все, Дениска, я за тебя застукался. Ой-ой-ой. О, ты газ. Сейчас Денис находи. Выходи. Да нет, пусть он. Тоже сюда пошли. За домом нельзя. Ран! Я за той Тойотой машиной бил. Видите, как все хорошо? Давай. У нас Папа! все хорошо. Ну, Не я. не я. Не я. Я застукался. Опять ты! Ну да. За домом нельзя. Где Денис? Он убежал. О, вот он. Денис, беги, тут палим. Пойдем, заходим. Да за дом нельзя. Расстояние далекое. Видишь, он вон он. Дениска, перебегай, успеешь. Он даже в падике мы не успеем, потому что у нас не в порядке. Я не знаю, Валька накопает сколько картошки. Накопает. Тихо, погнись. Это еще рано спускать, и надо пока еще дома лежать. В гараже, вверху. Твою мать, Все это, что мы нечестно, ты быстро считал. А ты еще чуть машину. И что? Он быстро, скажи же, считал. Пересчитывай. Зато все спрятаны. Пересчитывай. Пересчитывай. Все перепрятывайтесь. Все равно Артем газ, потому что он... Он кого-нибудь застукает еще и все. Он Кирилла застукал. Да нет, он быстро считает. Мы с Дениской же не успели спрятаться. Дениска. Нет, Да. мы с Дениской кое-как перебежали.
Я вас не заметила. Я устав, ты такой туда идешь, я за машину, потом он туда. Давай, пересчитывай. Ты не там. Я сейчас пересчитываю. А то я не буду, не подпишусь.